Суд Таиланда отправил в отставку премьер-министра страны. Пхэтхотхан Чинавата обвинили в нарушении этических норм. Поводом для такого вердикта стал попавший в сеть телефонный разговор главы правительства с бывшим лидером Камбоджи Хун Сеном, которому Чинават якобы выразила поклон. Диалог происходил в июне во время обострения отношений между двумя странами. После того, как разговор попал в сеть, в стране прошли протесты с требованием отправить премьера в отставку. В июле ее временно отстранили, а сегодня суд большинством голосов решил, что премьер-министр поставила свои личные интересы выше национальных, чем нанесла ущерб репутации страны и потеряла общественное доверие. Сама Чинават заявляла, что таким образом лишь пыталась остановить войну. Теперь же она стала пятым премьер-министром за последние 17 лет, кого отстранили от должности по решению суда. На пост главы правительства 39-летнюю Чинават назначили лишь год назад. Тогда она стала самым молодым премьер-министром в истории страны и всего второй женщиной на этой должности. Недостаток политического опыта компенсировала богатая родословная. Ее отец Таксин Чинават также в прошлом занимал пост премьера и до сих пор считается одним из самых популярных политиков в Таиланде. Теперь парламент должен будет назначить нового главу правительства. Однако, как пишет Рейтер, процесс может затянуться, поскольку правящая партия с трудом удерживает коалицию. Происходящее в стране обсудим с востоковедом Романом Файншмидтом. Он выходит с нами на прямую связь из Бангкока. Роман, приветствую. Добрый вечер. Суд отправил Чинават в отставку все-таки по этическим или политическим соображениям, на ваш взгляд? Да, вопрос крайне непростой. Я бы сказал, что здесь одновременно сочетаются два фактора. И давайте немножечко корректнее сказать, поздравим госпожу Чинават с тем, что в отличие от ее родственников, от Таксина или ее тети Инглак Чинават, ее срок премьер-министра пока вроде бы заканчивается относительно мирно. То есть пока вроде бы мы не видим военного переворота, и, следовательно, она пока самый успешный из семейства Чинават в вопросе политической карьеры. Но что же мы перед собой видим? Сейчас в Таиланде действительно интересная ситуация, поскольку страной управляет фактически коалиция партии Пхат-Хай, с которой как раз и связано семейство Чинават, и, соответственно, правоконсервативные движения и военные. Вот с военными у семейства Чинават всегда были очень сложные отношения, это еще в начале нулевых происходило. И как раз эти же самые военные в 2006 году как раз отстранили его от власти, из-за чего, кстати, ему пришлось долгое время находиться за границей, например, в Черногории. Кстати, по пути он еще и в Москву заезжал, его фотографии были очень обсуждаемы. Вот. Опять-таки, конфликтов было очень много, но в 2023 году произошло непредвиденное. Произошли парламентские выборы, на которых первое место занимает радикально оппозиционная партия «Движение вперед», сейчас она называется «Народная партия», а второе место занимает Пхат-Хай. А там уже чуть-чуть дальше на задворках у нас оказались военные. И получается такая ситуация, что не признать результаты выборов мы не можем. Устроить новый военный переворот как-то некрасиво. Значит, нужно с кем-то строить отношения. С радикалами отношения очень тяжело строить, учитывая, что у них в военной программе, у них в политической программе четко была прописана демилитаризация и плюс еще пересмотр закона лес-мажесте, то есть закона об оскорблении короля, который очень жесткий в Таиланде, скажем прямо. Да, про тайского короля лучше ничего плохого не говорить. Следовательно, выбор пал на Пхат-Хай и попытки, соответственно, строить какие-то мосты семейством Чинават. И как раз на этой волне у нас сам Таксин смог вернуться в страну, и, внимание, его даже смогли оправдать по ряду кейсов, которые, для обычных граждан Таиланда не столь просты для оправдания. Кстати, лес-мажесте там тоже был, и, в общем-то, Таксин Чинават смог, в принципе, избежать жесткого наказания. Возвращаемся к текущей коалиции. Отношения, конечно, есть, мостики строятся, а все равно недоверие остается. Скажу больше, группы, которые связаны с военными, они очень недовольны Чинаватом. Вот мы сейчас даже на самом юге, это провинция Паттанин, Радхиват, видим постоянное столкновение. Как раз это в основном связано с тем, что военные пытаются надавить на своих партнеров по коалиции. И, кстати, столкновение Таиланда и Камбоджи, вот совсем недавнее, скорее всего, относится к этой группе проблем.
Вот. И попытка Пхедхон Чинават как-то разрулить проблему, поскольку ответственность ложится на нее, попытка как-то разрулить проблему обернулась полным фиаско, учитывая, что вообще-то у Таксина были хорошие отношения с Хун Сеном. Но никто не ожидал, что Хун Сен вдруг неожиданно случайно сольет аудиозапись, из-за чего очень сильно пострадает репутация всего семейства Чинават. И это тот момент, который военные никак не могут простить. Окей, не доверяйте, стройте свой бизнес. Окей, противоречий может быть много, но говорить какие-либо гадости за спиной, и уж тем более позволять этому выходить на публику, нет, ни в коем случае. Соответственно, это отстранение от власти, от поста премьер-министра было, в принципе, и ожидаемо, и необходимо, и, на удивление, оно достаточно мягко прошло. Роман. И я тут... Да-да-да. Да-да-да, как раз вот, собственно, если говорить о кандидатуре Пхедхотхан Чинават, она была такой компромиссной, насколько я понимаю, кандидатурой, да, она устраивала и консерваторов, она, собственно, устраивала и радикально настроенную молодежь, которая хотела видеть как раз вот движение вперед или национальное движение, да, партию, преобразованную Пителем Чороенрата. Кто сейчас наиболее вероятная кандидатура на пост нового премьера, и получится ли найти столь же компромиссную фигуру, как и была сама Чинават? Я соглашусь, что вообще сама партия Пхэ-Адхай – это такой компромиссный вариант, она же заняла второе место, поскольку, да, она вообще-то умеренно оппозиционная, в то время как национальная или народная партия, по-разному можно называть, она действительно у нас является такой радикальной и не военной, ни уж тем более король, который, ну, очень сильное влияние имеет в стране. Конечно же, они не хотят видеть, не хотели и не хотят видеть у власти. Не забываем, что до госпожи Чинават у нас у власти был Сретат Хевисин, тоже очень интересная фигура. И, как ни странно, он тоже не смог проправить больше года. Как это говорится, редкая снегурочка долетает до середины костра, и редкий премьер-министр Таиланда переходит границу, отметку в 1 год. Вот здесь такая же ситуация. И здесь мы можем выстроить 3 ответвления. Что же нас может ожидаться в Таиланде? Первое – это то, что у нас будет следующий премьер-министр будет связан с коалицией. Если это будет, соответственно, партия Пхэ-Адхай, я вот даже зачитаю имя, Чайкасем Нитисири, это бывший министр юстиции еще до военного периода 2014 года, Прингвак Чинават. Вот он самая ожидаемая фигура, и как раз сейчас вместе с Таксином Чинаватом они убеждают правоконсервативные партии голосовать, поддержать, соответственно, его кандидатуру. Есть, соответственно, у нас второе лицо, это Анутин Чарнвикару, из партии Бумяштай, это как раз правоконсервативная партия. Его фигура также очень любопытна, поскольку именно он являлся таким инициатором продвижения легализации и производства легких наркотиков в Таиланде. Вот. Эти фигуры еще более-менее приемлемы для военных. Не исключено, кстати, что в качестве компромиссной выберут Прают Чан-о-Ча, бывшего премьер-министра Таиланда до 2023 года. Но он слишком сильно ассоциируется у публики с военными. Роман, спасибо, да. но все-таки получается, что выбор какой-то есть, да? Будем наблюдать за тем, как будет разворачиваться политическая ситуация в Таиланде. Востоковед Роман Файншмидт был на прямой связи со студией RTVI из Бангкока.